есть. Цепь есть. Тишина. Так, подключился с камерой. Так, сначала проверим. Так, no кодекс, нет ошибок. Ага, ну клемму скидывали. Не знаю, мы сейчас текущие данные посмотрим. Так, вот обороты двигателя. Сейчас покрутим, посмотрим. Так, делаем. Вот. Ну, все, обороты видят, но я что-то не слышу, не гудит бензонасос. Сейчас ошибка не появилась. Нет, ошибок нет. Ну, скорее всего, что-то с топливом. Да, что-то не слышу бензонасос. Да, нету сейчас сзади. Доберусь, сиденье откину и проверю. Так, скинул сиденье. Вот здесь находится. Вот там маленький лючок. Здесь, вот здесь насос находится. Так, штекер нормально. Сейчас пойду покручу. А вы тут послушайте, гудит или нет. Вот так поставлю. Молчок, да? Так, что надо сделать? Не менять насос, а надо проверить питание. Так вот, подключился на массу, контрольку. Так, здесь вот эта масса, вот этот питающий. Это питание. Ну, так, подключился. Так, питание. Ага, питание есть. Но мотор не гудит. Снимаем фиксатор. Поднимаем. Так, берем хомутик вниз. Убрали хомутик. Все, скинули. Скинули шланчик. Теперь можно достать его. Ну все, вон она проблема, видите?
Вот оно. Ну, щас, короче, вот здесь, вот оно видно, да? Вот. Вот здесь грелся. И вот здесь. Вон тот левый пин. Потом фото вставлю. Видно, он нагрелся. Этот левый. Как раз он и плюсовой. Вот здесь просто контакт пропадал. Насос видно новый. Мы его не будем менять. Мы сейчас либо вот это поменяем, либо зачистим. Вот эту может поменять. Вот здесь проблема. A few moments later. Так, не стали, короче, лечить вот это все. Просто купили контрактный, да, как говорится. Вот метки все поставили. Сейчас уберем вот эти штекера, трубки лишние. Ну как, в сборе все. Вот старый. Вот, как говорят, привозной или контрактный. Поставим сейчас. И, короче, будем запускать. Все. Примерно вот так она. Так. Крутим. Все, собрали. Сейчас запускаем. Все, завелась.